блядь, придурок нафиг. Намекают, но и открыто заявляют, каждая уважающая себя модница должна иметь в своем гардеробе хотя бы одну вещицу с цветочной аппликацией. Ёб твою Делать мать! это можно даже в домашних условиях. Ой, блядь. Куда он поехал, блин? Блять, ну нахуй так делать, а? Я поняла, почему мне тяжелее на байке ездить. Там с нее руль туго крутится. Да подожди, Ваня, аккуратно. Ну прям близко. Да. Охереть. Ехали с командировки ехал, с Новороссийска. И только выехали с Новороса, ну там немножко проехали всего. И получается, бах,
Куда летим мы с Пятачком? Большой секрет. И как он, блядь, проедет? Ёбаный ты в рот. Вот ты... Дебил вообще, я очень... Ох, сейчас он его вздрючит. Пипец, вообще миллиметраж, блин. Они, наверное, блин. Да, дождались. Ёбаный в рот. Езжай куда ты там хочешь. Ну, А что тебе не нравится? Она очень хорошо едет. Ёб твою мать! Тихо. Тихо. Села? Села? Ой. Села? Села, Наташа? Села.
продават, как да продават? Нали? Еми някои работи, ако не са на промоция, Ох. удариха ли се? И за една бройка. Не, удариха се. Добре, ти защо минава? То що не задава? Тази жена ще излиза сега. Ама тя нормално. Добре, не пич, значи... Ама тя тази жена къде отива? Ще блъснат. Ама... Виж къде си.